хотите фон, который вам нужно просто. Там, например, вот это. Выбирайте, какой вам нужно. Например, мне надо вот это. Не это. Скачивайте. Ну, я просто скриншот делаю. Потому что скачивать это лень мне. А нет, сейчас, подождите минутку. Заходите сюда, в любую игру, которую вы хотите сделать, чтобы она была на этом фоне. У меня, например, это Gacha Life. Угу. У меня просто долго загружалось. Выбирайте любое лицо, которое нужно. Вот. Это не обращайте внимания. Это с видео осталось. Когда я делала, персонаж не переделала. Так лучше ее сделать сюда, потому что мы потом ей размер поменяем. Фон можно любой. Да. Берете, скриншотите. Что у нас так получилось? Выходим, заходим. Тут я уже таких несколько обработок сделала для видео. Берем любой фон, который вам нужен. Ну, любой тут можно взять. Ждем, пока загрузится. Отмена. Заходим вот сюда, вот, там, где одиночка нарисована. И слой выбора. Нажимаем вот эту, там, где камеру, вот это вот. И выбираем вот это вот фото еще один раз. Вот так вот приближаем. Все. Отмена. И теперь мы берем, еще раз нажимаем на камеру. И берем вашего персонажа, который вам нужен. Ставим его вот так вот, как вам нужно только. Это я его просто вот так вот. Оп. И вот так вот. Отмена. Берем ластик и стираем все в этот фон, который первый у нас. Ну, а пока что можешь там подписаться, лайк поставить. Намек такой тонкий. Ну, пока мы стираем, могу... А что я могу? Могу сказать то, что я буду стримить в Омлете. Мой ник Мининкраб просто. Ну, в общем-то, я в описании напишу. В комментариях. Скорее всего. И, возможно, не знаю что. Буду отвечать на вопросы. Просто вчера у меня были стримы. Кто хочет, кому интересно, могут зайти. Ну, я там просто в игру гуляла. Которая гуляла уже тысячи миллиардов лет назад. Когда мы еще в другой деревне жили. Да, не удивляйтесь, я в деревне живу.
общем-то, это довольно старая уже игра, но она довольно-таки ничем-то не изменилась. Либо у меня с памятью просто что-то. Потому что в эту игру я реально играла уже очень давно. И не странно, как-то странно то, что я еще ее не забыла, название этой игры. Но я вводила просто охота на зомби. И у меня ввелась эта игра. Мне эта игра нравится, поэтому я стримлю именно по ней. Я не знаю, что мне еще сказать, поэтому... Ну так, в общем-то, может быть, я это видео запишу и пойду стримить дальше. Начинать стрим. Вот так вот. Может быть, скорее всего. Короче, я тут вот так вот сделаю. Все. Теперь мы можем тут что-то подрегулировать. Просто вот так вот берем. Ну, это я обычно так делаю. Ну так прикольно смотрится. Еще я делаю заливка белый. Вот так вот. Ну, оно так эффектно смотрится. Ну, что еще сюда добавить, я не знаю. Просто добавлю румяна. Ой, слишком ярковатенько. Ну, пусть так уже станет. Оп. Ой, ёшкин кот. Пусть он лучше так останется. И так нормально. Нормально. Наверное. Да, нормально. Ну, еще я обычно вот так вот. Вот так вот и делаю чуть-чуть посветлее. И добавляю как блики на волосах. Но мне кажется, то, что это больше похоже на седые волосы. Но мне нравится. Я еще не знаю, что вам сказать. Поэтому, может быть, я промолчу. Заслуженное молчание. Нет, я передумала молчать. Скучно. Ну, вот так вот получилось. Вот так вот получилось. Еще тут можно регулировать. Вот, смотрите, вот нормально я нажимаю. Заметить. Тут затемнить. Что за киборга я сделала? Точка. А тут еще можно порегулировать. Пожалуйста, верните мне это. Не хочу. Не хочу. Нормально. Всё. В общем-то, вот так вот получилось. На этом все.